что влогов давно не было. Реально, кстати. Я даже монтирую. Всем привет. Это видеоблог с Петрой Литвиновой. Саня, что ты обожралась? Логарифмы аксиом. У меня много проблем в жизни. Таких, знаешь, максимально сложных. О! Dude, look at this. Пылесосим дом. Мы там были 4 часа. Сегодня я открою 3 яйца. Ну, разочарование. Я вспомнила. Ох уж это взрослая жизнь. Сколько можно есть? Нет, Саша. Мне кажется, мы верно проводим нашу молодость. Хотели дождь? Получили дождь. Саша, ну что ты смотришь? Спасибо каждому. Очень нравится, серьезно. На жопу похоже. Чего ты снимаешь? Ксюха, ёк-макарёк, опять! И всем поки-поки. На жопу похоже.